Петрович. я би хотів ще одну 10 чоловік ми пішли до 30 пентайками. Ви Дивіться, шановного громадська ради, те, як звертаюся до нас, нашого земляка лів'яного, я, до речі, в 80-ці військ служив, хочу звернутися, щоб пам'яті кого не було тоді, коли це я озвучив. Хочу сказати, звернутися до нього прямо і запитати його, що, чи він входив в громадську раду Автономної Республіки Крим під час окупації російським російському Ви зараз є присутні. Ви входили в громадську в громадську раду Автономної Республіки Крим, це, це, це бред повний, що я не мав що єдиного назвав. Е, діло в тому, що дійсно, дійсно хоча случилось, е, случилось в Криму, я був в Криму. Потому что у нас четыре с половиной тысячи членов ассоциации осталось в Крыму, и они не перекрасились, они как были наши украинские члены, так и остались. Значит, чтобы у них не отобрали ни имущество, я был там. Значит, после этого было ряд конференций на Униане, Украинформе о том, что конкретно Чистяков, ассоциация рыболовов Украины делала в Крыму, в частности, в частности мы спасли фрегат, который хотел забирать российский адмирал. Прислал два камера. Вот, фрегат, который принадлежит университету как? Керчи, Керченскому университету. То, что вы говорили, это а полный... Пол, да, Фрегат зараз. А? Фрегат Да. Керчи. А, все. Нет, не, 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 я, я, Его любил. хотели забрать, он остался в учебном заведении. И это учебное заведение, которое единственное дело специалистов для рыбной отрасли. Извините. Какое громадской раде? Какой? Объясните. Зачем вы говорите ложь? какой громадской Громадский ради мы при автономной э, Республике Крым в час оккупации. Да не было такого. Давай, это грубо сказано. За было? Да не, это грубо. Я что? не знаю, что все, это такое. Путин что? Сейчас знаю. Я знаю.